Ночью среди стволов деревьев может появиться костер. Старожилы говорят, что ни в коем случае нельзя подходить к этому костру. Если подошли, то будет там сидеть человек. Ни в коем виде нельзя с ним разговаривать, а не то навсегда там останетесь. Я, как человек неверующий в байки и страшилки, отправился в лес. Заодно взял корзину, глядишь, и наберу чего полезного. Долго же бродил по лесным просторам, да и заплутал по ходу. Ноги гудять и темнеть начало. А моя корзина была уже наполнена различными съестными, от грибов и ягод. Ночь переночую, а утром сориентируюсь. А пока что найду место для ночлега. Пока искал, заметил, что неподалеку среди деревьев огонек горит. Решил пойти в его сторону. Грибники, может, какие-нибудь. Так же, как и я, решили переночевать в лесу. В компании веселее будет ночь скоротать. И тут как стрела мысль мне врежется в голову. Неужто это тот самый костер, что старики рассказывали? Сердце мое забилось чаще, а по телу пошла дрожь. Да ну, думаю я, не может быть. Стал я мысли отгонять. Напридумают себе небылиц, а потом сами боятся и других пугают. Я медленно двинулся в сторону костра. Когда подошел ближе, заметил, что рядом с огнем сидит человек. Длинный темный плащ окутывал его полностью. Лица его не было разглядеть из-за капюшоном на голове. Человек даже не посмотрел в мою сторону. Взгляд его был прикован лишь к костру. «Подскажите, в какой стороне шоссе находится?» Человек в этот момент словно что-то ударило. Он резко дернул головой в мою сторону. Из-за откинутого плаща я разглядел мужчину средних лет. Его удивленное лицо смотрело на меня в улыбке, а глаза залились слезами. «Спасибо!» – тихо сказал он. «Освобожден я!» Медленно вставая с земли. «Я свободен! Свободен!» – кричал он. Подбежал ко мне и взял за плечи. Я в этот момент выронил корзину из рук. Он продолжал кричать: «Свободен! Свободен!» «Про какую свободу?» – говорит мужик. Думаю я. «Теперь это твоя ноша», – говорит он мне. «Твой груз». Человек, похлопая меня по плечу, пошел в глубину леса. «Вы что имеете в виду про ношу?» – кричал я ему вслед. Но игнорировал все мои вопросы. Человек растворился среди лесной темноты. Некоторое время я простоял в ступоре. Собрав корзину, я пошел прочь от этого места. В голове прокручивался один и тот же вопрос. Про какую ношу и груз говорил мужик? Пока я был в раздумьях от этой ситуации, перед мной показался костер. Странно. Второй костер, думаю я. Тогда мне виднелись лишь один. Может, пока я был с этим человеком, кто-то тут расположился? «Здесь кто-нибудь есть?» — крикнул я. В ответ лишь мое эхо было. «Странности какие-то», — говорил я про себя. Пройдя немного вперед, я снова вышел к огню. Третий, что ли? Но я уже точно видел только один костер в округе. Больше никаких других не было. «Игра какая-то, что ли?» — успокоил я себя. Мужик тут развлекается походу. Набрав земли в ладони, я стал тушить его. Пожар еще лесной устроить. Насколько земли я не кидал в его сторону, он не затухал. Что за хрень? Начал поливать водой из фляги. Огонь лишил шипел, также продолжая гореть. Не знаю зачем, я побежал от него. На пути мне попался четвертый костер. Не обращая внимания, я бежал дальше. Пятый, шестой. Что за хрень? Прокачивался я в голове. Седьмой, восьмой, девятый. Но откуда здесь столько взялось? Вдали никаких других нет. Свои вещи бросив и очередное пламя, я бежал, что ли, я здесь сил. Но откуда здесь столько взялось? Вдали никаких других нет. Свои вещи бросив у очередного пламя, я бежал, что есть сил. Страх окутывал меня. Дышать становилось все труднее. Лес, деревья, кусты, из-за кустов костер, рядом который брошено лишало мои вещи. Что происходит? Я же их посади оставлял. И тут меня осенила мысль, от которой я упал на землю.
Неужто это один и тот же костер? Про эту ношу говорил мужик. Нет, нет, нет! Я отказываюсь от этой верить. Я же кое-как, идя, спотыкаясь, падая, уже ползя, каждый раз возвращался к костру. Глаза мои окутали слезы. Стал вспоминать молитвы, креститься, весь в ссадинах и порезах. В какую сторону ни шел, проходил в одно и то же место. Лес, деревья, кусты, костер. Утратив всю надежду, я без сил рухнул на землю. Сколько времени прошло, почему не светает, а костер невинно горел. «Не сбежать, не уйти», — слышалось в голове. Я лежал, вжавшись в землю. Было холодно, хотя и находился рядом с огнем. «Пожалуйста, пусть это будет сон». Когда очнулся, я все так же лежал рядом с пламенем. Вокруг было темно, ни души, лишь лес, деревья, кусты и он. Я полулежа облокотился об дерево, моя корзина лежала дном вверх, а содержимое раскатилось по земле. «Люди, его энергия», — слышалось мне, — «это проклятое место». Я видел образы путников, которые также отчаянно пытались убежать. Эта бесконечная цепочка событий кружилась у меня в голове. Было холодно и одиноко. Когда находились силы, я кричал, звал на помощь, в ответ только эхо. Я не замечал, сколько времени находился здесь, часов не было. Бывало, проходили мимо люди, то один, то группа, но как я не пытался, чтобы со мной заговорили, они уходили, игнорируя меня. Мое отчаяние со страхом сжималось в груди. Я перестал искать попытки спасения. Жизненные силы иссякли. Иногда слышал шаги, они проходили мимо нас. Мое внимание было приковано только к костру. В очередной раз, когда почувствовал, что кто-то приближается, мне было все равно. Я смирился со своей участью. «Здравствуйте. Подскажите, как пройти к шоссе?»